Здравствуйте, дорогие рукодельницы, гости и подписчики моего канала. В этом видео приглашаю вместе связать крючком этот невероятно комфортный летний топ. Особенности этой модели — красивые вертикальные дорожки с ажурными элементами, которые визуально стройнят фигуру. Верх топа слегка облегает лиф и формирует аккуратный вот такой V-образный вырез, а широкие бретели обеспечат комфортную посадку. Топ идеален для жаркого лета, пляжного отдыха и создания красивых летних образов. В этом мастер-классе подробно расскажу, как связать топ на любой размер из любой пряжи. Здесь я перевернула, чтобы показать вам спинку. Дорогие друзья, видео мастер-класс вязания топа длинное и подробное, поэтому для удобства в описании есть тайм-коды для быстрого перехода к нужному моменту. Дорогие друзья, поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий, если вам понравилась эта модель, чтобы поддержать этот бесплатный мастер-класс. Спасибо за внимание. Начинаем вязать. Дорогие рукодельницы, прежде чем начать показывать, как вязать топ, я вам расскажу о пряже, которую я использую для вязания. Но, по сути, для вязания данного топа вы можете выбрать любую понравившуюся вам пряжу. То есть это может быть полухлопок, чистый хлопок, лен или какая-то другая ниточка, которая вам нравится. Этот способ вязания топа мало привязан к плотности вязания. То есть у вас пряжа может отличаться и по толщине, крючок может быть другая плотность вязания. И здесь расчет меняется очень легко, алгоритм вязания топа на любой размер из любой пряжи. Я вам расскажу просто основы принципа расчета данного топа. И поняв этот алгоритм вязания, вы под себя свяжете топ на любой размер из любой пряжи. Это может быть и детский топ, и топ на взрослого человека. У меня пряжа полухлопок, это пряжа с китайского маркетплейса, поэтому, возможно, вы ее не найдете в продаже. Combat Cotton. Здесь состав 60% хлопок, 40% акрил, моточек 40 грамм, 128 метров. Можете подобрать пряжу с похожим составом и похожим метражом. Здесь рекомендован крючок 2,5-3. Итак, как будем вязать топ? Топ состоит из нескольких частей. Две части вот с таким полукругом будут составлять перед. И далее мы будем связав две вот такие части для переда, вот как чашечки, вязать боковую сторону с закруглением для низа проймы, спинку и вторую боковую часть. Я вяжу топ на размер 48-50, обхват груди 98. Топ будет с небольшой свободой. Смотрите, можете вообще свободу взять 0. Можете прибавить 3 сантиметра. У меня 98 сантиметров, я прибавляю 2 сантиметра для свободы, то есть общая ширина топа, то есть обхват, будет 100 сантиметров. И смотрите, мы вяжем вначале одну деталь, и у нас начальная цепочка, вот она идет как бы чуть выше по центру груди, но чуть выше начала груди, здесь чуть выше начала проймы на 2-5 сантиметров. То есть тоже учтите этот момент. И далее набирайте начальную цепочку. Получается от низа проймы плюс 2-5 сантиметров. И от низа проймы до низа вот этот размер снимите, какой вы хотите длины топ, и набирайте цепочку на данную длину. Затем по этой цепочке мы будем вязать ряды туда и обратно вот с таким узором. Узор из столбиков и соединительных столбиков с накидом, чтобы получились вот такие вот красивые объемные косички по лицевой стороне. И причем этот узор можно изменять. Смотрите, здесь я сделала ажурные вставки. Можете вязать полностью деталь ажурной. Можете также несколько рядов вставить вот такие ажурные вставки, даже от начала как бы сделать такое чередование, либо просто какую-то ажурную, более широкую вставку сделать. И здесь по закруглению тоже сделала я прибавки, чтобы в центре вот сформировалась вот такая вот чашечка. То есть здесь деталь не совсем плоская идет, она идет вот так, чтобы в центре образовалась вот такая вот выпуклость под чашечку груди. Здесь вы тоже можете с помощью прибавок
регулировать такие вставки. То есть, если вы вяжете детский топ, то вам вообще не нужно. Нужно будет делать немножко здесь по закруглению, по-другому прибавки, чтобы у вас была плоская деталь. И смотрите, тоже по расчетам по ширине. Вот я связала одну часть для переда, она у меня в ширину 23 сантиметра. Вторая часть, то есть в ширину то же самое будет. Далее у меня 12 сантиметров, это боковушечка, то есть боковая часть, где идет убавки до низа проймы. Далее небольшой прямой участок по низу проймы и затем прибавки для спинки. Затем спинка и вторая часть. Здесь тоже можно сантиметровой лентой примерно измерить по вашим меркам, какой вот этот будет участок. У меня я выбрала 12 сантиметров. То есть и теперь вычитываем ширину спинки. То есть от 100 сантиметров отнимаем 12, 12, 23, 23. У меня остается для спинки 30 сантиметров. И далее я вам подробно покажу, как полностью связать и соединить. То есть у нас будет здесь два шва. Здесь мы от второй детали начнем вязать боковушку, спинку, вторую боковушку, и затем сделаем шов, соединим с первой деталью, и шов будет по центру. И затем только остается сделать обвязку и сделать бретели. Причем из данной основы можно связать как топ на тонких бретелях, так и маечку на широких бретелях. Итак, я набираю начальную цепочку воздушных петель для второй детали переда. Направление цепочки будет сверху вниз. И далее первый ряд мы начинаем вязать снизу вверх и затем вниз. Второй ряд по изнанке будет провязан в обратную сторону, то есть снизу вверх, затем по закруглению и вниз. Раппорт узора составляет 2 ряда. То есть здесь, чтобы сформировать вот ряд столбиков с накидом и вот такую пышную косичку, требуется 2 ряда. Один ряд идет по лицевой стороне, другой ряд по изнанке. Ряд из столбиков с накидом идет по лицевой стороне, чтобы у нас сохранялся вот такой ровный, красивый узор. Итак, здесь я для начальной цепочки набираю 80 воздушных петель. И у меня получается длина начального ряда будет, ну, здесь у меня примерно 32 сантиметра. Но это не полная длина, высота топа, допустим, от верхней точки до низу, так как здесь еще в завершении вязания детали сверху прибавляется половина ширины детали. То есть у меня 23 сантиметра, а здесь идет 32 и еще плюс примерно 12. Ну, здесь плюс 11 сантиметров, так как здесь немножко как бы узор стягивается. Поэтому примерно получается высота от верха до низа 43 сантиметра. По спинке, конечно же, там будет другая длина, то есть там уже будет примерно вот именно высота по спинке вот как по начальной цепочке, то есть 32 сантиметра. Хотите, набирайте начальную цепочку на любую длину, то есть это может быть короткий или длинный топ. Возможно, вы свяжете просто лиф, тоже возможно связать лиф и внизу сделать, допустим, какую-то другую обвязку. Итак, набираю начальную цепочку. Итак, начальная цепочка набрана, 80 воздушных петель. Начинаю вязать первый ряд. Первый ряд по лицевой стороне, ряд столбиков с одним накидом. И здесь начинаю вязать с начального столбика. Набираю одну воздушную петлю. Из последней петли цепочки делаю столбик без накида. Затем, смотрите, вкалываю крючок, вертикальную ниточку столбика и провязываю над ним еще как столбик без накидом. То есть вместо первого столбика с накидом как 2 столбика без накида, и вот эта вот верхняя петля это будет как вершина столбика. Далее делаю накид и уже вяжу обычные столбики с накидом из каждой петли начальной цепочки. Здесь первую половину ряда вяжу по цепочке практически до конца, и здесь в конце на последних 2 петлях мы будем делать прибавки для закругления, и покажу как. Итак, я провязала от начала, у меня получается 78 столбиков с накидом, и осталось 2
петли начальной цепочки. И здесь на 2 петлях буду делать прибавки для закругления. По сути, можно на последней петле сделать сразу из одной петли провязать 7 столбиков, получается 6 прибавок, 6 прибавится столбиков, но тогда вот эта последняя петля сильно растянется. Поэтому на предпоследней провязываю 2 столбика с накидом и вершину второго столбика отмечаю маркером, так как здесь можно вот за вот эту первую полупетельку маркер поставить, чтобы видеть точку, в которой через ряд мы будем делать тоже здесь прибавку. Затем из последней петли здесь провязываю 5 столбиков с накидом и отмечаю третью вершину тоже маркером, как самую верхнюю точку. Третий, четвертый и пятый. Так, третью вершину вот за полупетельку ставлю маркер. И здесь по второй стороне начинаю тоже вязать столбики. И здесь на первой петле, вот смотрите, вот как раз вот это основание столбиков, которые были провязаны 2 столбика вместе. Вот эта петля. То есть друг над другом, получается, мы будем вязать столбики. Провязываю тоже 2 столбика из одной петли в начале. Но отмечаю маркером первую петлю, то есть там мы отмечали вторую петлю, а здесь мы отметим первую петлю. И далее уже продолжаем вязать просто столбики с накидом из каждой петли по одному столбику. Итак, довязываем ряд столбиков до, получается, низа топа или здесь до конца начальной цепочки. Итак, я провязала первый ряд. По лицевой стороне ряд столбиков с накидом. Смотрите, по цепочке, получается, у нас столбики идут друг против друга. И вот обязательно проверяйте, чтобы у вас по низу тоже совпадали основания столбиков. И здесь в конце не пропускайте. То есть у вас, чтобы край был ровный, вы должны правильно провязать количество столбиков. Итак, начинаю вязать второй ряд. Второй ряд идет по изнаночной стороне. Набираем в начале одну воздушную петлю и поворачиваем ряд, получается, на изнанку. То есть мы вяжем рядами туда и обратно. Делаем накид, заводим крючок за вторую полупетлю последнего столбика, подхватываем нить и разом провязываем накид и петлю с крючка, как соединительные столбики с накидом получается. И таким образом у нас появляется вот на обратной стороне, вот она косичка петель, объемная косичка петель. И второй ряд получается у нас как второй ряд завершения раппорта. То есть далее повторяется первый ряд по лицевой столбики с накидом, у изнанки соединительные столбики с накидом. И здесь мы второй ряд всегда вяжем без прибавок. То есть вяжем соединительные столбики с накидом до верха. Здесь по верху провязываем без прибавок и далее до низа. И в следующем ряду, в третьем ряду, мы уже начинаем ряд столбиков с накидом. И в этом ряду будем делать прибавки по закруглению. Я заканчиваю вязать второй ряд. Провязываю последние 2 соединительных столбика с накидом. И смотрите, самый последний столбик мы провязываем не за вторую полупетлю, а за 2 полупетли. И выполняем соединительный столбик с накидом. Далее поворачиваем работу, начинаем третий ряд и начинаем второй раппорт узора. Ряд столбиков с одним накидом. Первый начальный столбик провязываем точно так же, как предыдущий. 1 воздушная петля. Здесь за вторую полупетлю предыдущего ряда провязываем столбик без накида. Далее вертикальную ниточку вкалываем крючок, еще плюс столбик без накида по высоте столбика с одним накидом. Далее делаем накид и вяжем столбики с накидом за вторые полупетли столбиков предыдущего ряда. И получается, что у нас вот по лицевой стороне остается пышная косичка в узоре. И так я довязываю столбики с накидом до вот первого маркера. Здесь будем делать первую прибавку
Смотрите, вот я отметила здесь столбик с накидом, но здесь вот на второй полупетле соединительного столбика с накидом будем делать прибавку, затем на вершине, и третья прибавка будет по второй боковой стороне. Сейчас довяжу и покажу, какие делать прибавки. Итак, я довязала до места первой прибавки. Вот она отмечена петля столбика с накидом. Далее соединительный столбик с накидом был, но он как раз над этой петлей. И за вторую полупетлю соединительного столбика с накидом здесь мы провязываем 2 столбика с накидом и переносим маркер, чтобы через ряд далее делать прибавки. Здесь мы переносим маркер на первый столбик, отмечаем вершину первого столбика за вторую полупетлю, чтобы следующий ряд провязать, не переснимая маркер. Первую прибавку сделали. Теперь до следующей прибавки провязываю 2 столбика из 2 петель за вторые полупетли также. И получается, на отмеченной петле вершины здесь делаем 5 прибавок, то есть 5 столбиков из одной петли. За вторую полупетлю также вводим крючок, и здесь из одной полупетли провязываем 5 столбиков. Третью вершину отмечаем маркером как место для следующей прибавки. 1, 2, 3, 4, 5. И третью вершину также за вторую полупетлю отмечаю. Далее до третьей прибавки делаю 2 столбика. И третья прибавка по второй боковой стороне. Здесь тоже 2 столбика из одной полупетли. И здесь мы отмечаем вершину второго столбика. То есть у нас боковые стороны остаются на одной как бы линии по горизонтали. Так, за вторую полупетлю зацепить нужно. Итак, и далее уже идут столбики с накидом без прибавок до конца ряда. Здесь, смотрите, видите, немножко уже получается, что вот образуется вот такая вот выпуклость. То есть, если вы хотите, чтобы у вас вот эта вот верхняя часть топа была плоской, то сделайте по боковым сторонам по 3 столбика. Первые и последние с боковых сторон отмечайте, и далее тоже продолжайте также делать прибавки, тогда у вас вот здесь не будет выпуклости, как под чашечку лифа. Вот, если вам нужна вот такая выпуклость, то делайте по 2 столбика и сверху 5 столбиков прибавляется. То есть на 2 раппорта здесь, на 2 ряда здесь идет каждое расширение, то есть прибавки 7 столбиков, этого маловато. Если будет 9 столбиков, то у вас будет плоский узор. Здесь я, кстати, вяжу 1, 2, 3, 4, 5, 5 получается раппортов узора с таким темпом прибавок. Потом я немножко меняю темп прибавок. По одной стороне ближе к центру здесь делаю по боковой стороне 3 прибавки, по центру также 5 прибавок, по второй стороне не делаю прибавки, и тогда у меня верхняя часть немножко смещается в сторону. Далее тоже продолжаю, но далее, кстати, в последних рядах я делаю больше прибавок, 9 прибавок, чтобы у меня был уже плоский. Здесь вы вяжете на свою ширину, и здесь вы тоже можете регулировать прибавками. Хотите вы вот эту глубину выпуклости сделать, какой глубины, насколько. И вот этими прибавками с боковых сторон вы тоже можете смещать вот вершину лифа, вот эту верхнюю точку, допустим, от центра в бок, насколько вы хотите. Здесь у меня буквально на несколько столбиков смещено. Вязать столбики с накидом, и следующий ряд соединительные столбики с накидом точно такой же, как я показывала предыдущий, без прибавок по количеству столбиков по изнанке мы вяжем, чтобы сформировать вот такую вот косичку. И получается, что я вяжу до ажурного ряда здесь 1, 2, 3, 4,
раппорта узора. Пятый раппорт узора у меня уже будет идти вот с такой ажурной вставкой. Покажу, как его вязать. Начинаю вязать пятый раппорт узора. Это 9 ряд. В этом ряду буду делать ажурную вставку, чередую столбик с накидом, 1 воздушная петля, и покажу, как в этом ряду делать прибавки здесь наверху. Смотрите, сейчас пока получается вот такая вот выпуклая чашечка, но, конечно, объем уйдет после того, как вы сделаете ВТО, поэтому сейчас вот сильно выпуклая, но потом, конечно же, после ВТО более плоская станет деталь. Итак, как вязать вот такую ажурную вставку? Начинаем, как обычно, ряд столбиков с начального столбика. 1 воздушная петля, столбик без накида за вторую полупетлю. За вертикальную ниточку ввожу крючок и провязываю еще столбик без накида вверх. Далее 1 воздушная петля, петлю пропускаем и в следующую полупетлю, вторую, столбик с накидом. И далее продолжаем чередовать. 1 воздушная петля, петлю пропускаем и в следующую полупетлю столбик с накидом. Такой ажурный рисунок я довязываю до маркера, где мы будем делать прибавку, и покажу, как прибавки делать в этом ажурном рисунке. Итак, я довязала до первого маркера, и здесь у меня как раз столбик с накидом перед этой петлей. 1 воздушная петля, и делаю прибавку то есть не пропуская петлю, провязываю столбик с накидом. И переношу маркер на 1 воздушную петлю между столбиками. Это будет как добавленная первая петля. На вторую полупетлю вешаю маркер. Далее здесь довязываю ажурный рисунок. 1 воздушная петля, петлю пропускаю в следующую, столбик с накидом. Получается до маркера по вершине. И здесь на вершине, чтобы сделать, как из одной петли провязать 5 столбиков с накидом, здесь получается как раз попадаю после столбиков, вид петлю пропускаю, и в следующее нужно делать прибавку. И здесь провязываю столбик с накидом, 1 воздушная петля, столбик с накидом из той же полупетли, 1 воздушная петля и третий столбик с накидом. По сути, из одной петли мы провязали как 5 петель. Далее продолжаю до второго маркера. 1 петлю пропускаем, 1 воздушная петля и столбик с накидом. Здесь мы можем подряд на 2 петлях сделать столбик с накидом на отмеченной петле, 1 воздушная петля, которую отметим маркером, и из следующего столбика подряд тоже столбик с накидом. Далее мы уже рисунок ажурный вяжем, как обычно, вниз, и следующий изнаночный ряд из каждой полупетли соединительный столбик с накидом. Провязываем 5 раппорт. В 6-м раппорте мы немножко изменим ритм прибавок, чтобы сместить вершину вот лифа в боковую сторону. Здесь я вязала правую сторону и смещала вправо, а здесь вяжу левую сторону, буду в левую сторону смещать рисунок. Итак, я вяжу 11 ряд, и это просто сплошной ряд столбиков с одним накидом. И в этом ряду немножко меняю ритм прибавок по верху, чтобы вот эта вот вершина уходила немножко в бок. И смотрите, здесь вот на 3 отмеченных маркеров, здесь мы, так как я вяжу, это у меня правая, а это левая полочка, то есть получается, что от центра должны в разные стороны расходиться вершины топа. Здесь я сбоку не делаю прибавку. Здесь прибавка из одной петли 5 столбиков, и на 3-м маркере буду делать 3 прибавки. То есть у меня получается тоже количество столбиков прибавляется, но
один столбик больше будет прибавлен именно от центра, чтобы вершина немножко уходила в сторону. А здесь просто переснимаю маркер, чтобы вот эту петлю видеть, ну, как место, где начинается вот это вот закругление. Так как далее мы все-таки будем делать еще прибавки, чтобы у нас более плоский был край топа. Итак, здесь я довязываю до маркера и просто из одной петли прибавляю 3 столбика с накидом. Также за вторые полупетли заводим крючок. Так, из следующей петли делаю прибавку, ввожу крючок также за полупетлю и провязываю 3 столбика. И третий столбик, то есть самый крайний, вот третий столбик прибавленный, отмечаю маркером. То есть все столбики, которые прибавляются, они должны уходить наверх на вот эту вот вершину. Далее в следующем ряду, следующий ряд будет изнаночный ряд, и следующий раппорт это будет вновь ряд ажурных столбиков. И здесь то же самое, здесь я, получается, в начале делала прибавки, то есть чтобы в другую сторону у меня уходила вершина. И здесь то же самое по краю делаю 3 прибавки, то есть здесь на 3 петлях столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. То есть на 3 петлях подряд делаю столбики, между ними 1 воздушная петля. Далее продолжаем ажурный узор, пропускаем петлю, 1 воздушная петля, столбик. Здесь то же самое, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, 1 воздушная петля, столбик с накидом, то есть как из одной петли 5 петель. По второй стороне прибавок не делаем. И заключительный раппорт здесь делаю из одной петли 3 столбика, наверху 5 столбиков, и из второй точки, то есть по второй стороне тоже из одной петли 3 столбика, чтобы последний ряд был более плоский. Если вы хотите еще сделать более углубленную вот эту чашечку, то можете сделать, не делать здесь уже убавление. Итак, довязываю, получается, вторую полочку, и далее уже начинаю вязать боковые стороны и спинку. Я закончила вязать вторую половину переда. Здесь по центру, смотрите, от верхнего маркера до низа можно сразу сшить 2 половинки переда с изнанки, но я хочу сначала выполнить, начав от правой стороны, в сторону вязать боковую сторону, да затем спинку. Смотрите, вот она вторая часть. И начинаем с направления в боковую сторону выполнять в начале. Здесь будут убавления для проймы, спуск вниз, по низу проймы провязать несколько рядов, затем прибавки по второй стороне проймы к подъем к спинке, затем на ширину спинки и вторую сторону точно так же. И далее уже в конце сшить вот этот шов с первой половинкой переда и в центре сделать шов. И здесь я уже примерно рассчитала. Буду 3 ряда вязать, в лицевых рядах делать убавки. То есть всего будет 3 раппорта или 6 рядов узора провязано с убавлениями. И здесь, смотрите, я получается, по правой стороне не обрываю нить, начинаю вязать далее. И провязываю ряд. Здесь по лицевой стороне идет, как по узору, лицевой ряд столбиков. Смотрите, здесь я далее хочу продолжить чередование ажурного рисунка и сплошной ряд столбиков. И по сути можно начать с ажурного ряда, можно со сплошного ряда столбиков. В принципе, я буду продолжать чередование. Вот у меня начинается ажурный, плотный, и далее у меня идет, значит, ажурный ряд. Вы смотрите по своему узору, так как у вас здесь может быть связан узор на другое количество, на другую ширину, на другое количество раппортов узора, поэтому вы можете уже подбирать далее рисунок и вязать уже по своему размеру.
Итак, начальный столбик, 1 воздушная петля, пропускаю петлю и в следующую петлю провязываю столбик с накидом. И такой ажурный ряд я вяжу снизу вверх до маркера, но здесь перед маркером мне необходимо убавить 3 столбика. И я в конце ряда покажу, как я буду делать убавление. Итак, конец ряда. Здесь у нас там, где находится маркер, где мы делали прибавки. И здесь получается, я не довязывая, у меня остается 3 петли до конца ряда. То есть у меня получается раппорт, столбик, 1 воздушная петля и еще плюс 3 петли до конца ряда. По сути, я должна провязать через петлю столбик, петлю пропускаю и еще столбик. Но здесь я буду делать убавление, провязываю накид, делаю накид и из последней петли провязываю накид и затем общую вершину. То есть получается, что я убрала 2 петли в конце ряда. Далее по изнанке второй ряд раппорта, воздушная петля и вяжем соединительные столбики с накидом и с каждой петли. То есть здесь мы уже не делаем убавления, просто провязываем ряд вниз для узора. Следующий ряд, здесь также делаем убавление к низу проймы. Здесь ряд, когда мы вяжем плотно столбики с накидом. И когда остаются 3 петли до конца ряда, провязываем 3 столбик, 3 раза накид из 3 полупетель. То есть 3 столбика с одной вершиной. Здесь последний столбик можно завести за 2 полупетли, чтобы полупетля не была растянута, и затем общую вершину. Далее делаем 1 петлю подъема, поворачиваем вязание и вяжем ряд обратно, соединительные столбики с накидом. Здесь уже без убавок и без прибавок. Провязав этот ряд по изнанке обратно, далее вновь делаю ажурный ряд, чередуя столбики с накидом 1 воздушную петлю, и в конце ряда точно так же, как и в первом, тоже делаю убавление, провязывая столбик с накидом, пропускаю петлю и из 3 петли столбик с накидом, то есть 2 столбика с одной вершиной. Далее следующие 2 ряда без убавлений и следующие 3, точнее не ряда, а раппорта. Вот эти вот, я считаю их ряды, столбики с накидами, которые лицевые ряды. Но на самом деле раппорт у нас составляет 2 ряда. Вверх и вниз соединительные столбики. Поэтому 3 раппорта у нас идут с убавлениями, 2 раппорта прямо без убавок и 3 раппорта будут идти с прибавками. И в лицевых рядах мы будем делать прибавки. То же самое здесь по краю и таким образом вывязывая низ проймы. Дорогие рукодельницы, показываю вам деталь топа уже в процессе сборки. 2 передние детали я уже соединила по центру. Здесь я просто выполнила ряд соединительных столбиков с изнаночной стороны, и вот у меня перед сформировался. И смотрите, здесь у меня еще появилась одна идея. Здесь, допустим, у нас получается вот такой немножко выпуклый верх для чашек бюстгальтера. Если вы купите вот такие вот вставки для бюстгальтера, то можно их пришить в верхней части лифа как раз вот в эти углубления, и даже топ тогда можно носить без белья. Конечно, если ваша грудь позволяет, то есть не требует поддержки. А также можно в цвет. Конечно же, все это подбирается в швейных магазинах или заказывается. Можно заказать лямочки и присоединить, допустим, лямочку здесь наверху вот одной стороны и по спинке. И мне осталось выполнить только один шов по вот этой боковой стороне переда. Смотрите, здесь я соединила 2 стороны переда, и перед у меня получается уже. Подождите, перед у меня шире, чем спинка. Если ровно-ровно соединить вот здесь боковую сторону, то смотрите, вот спинка у меня меньше, чем перед. Здесь получается идет убавление столбиков
к низу проймы, затем прибавка, и далее я провязала спинку. Смотрите, здесь я выполняла чередование раппортов узора ажурный ряд и плотный ряд столбиков. Здесь у меня на боковую сторону провязано, как я и говорила, 8 раппортов узора. Чередую, продолжаю чередование: ажурный, плотный, ажурный, плотный, ажурный, плотный, ажурный, плотный. Я измеряю спинку, даже я сделала меньше раппортов узора, чтобы топ был более плотный, то есть более облегающий. Но вы также можете примерять в процессе вязания топа, перевязывать, хотите пошире, хотите поуже, и здесь с помощью ширины спинки регулировать ширину топа. И здесь я провязала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17 раппортов узора. То есть у меня ширина спинки примерно 26 сантиметров. Но этот узор немножко эластичный, поэтому можете подрегулировать, прибавив, увеличив или уменьшить количество раппортов узора. И дальше точно так же к низу проймы сначала делала убавление, 3 столбика вместе, провязывала здесь наверху, здесь 2 ряда без убавлений, и затем прибавка из одной последней петли 3 столбика. И закончив вот ряд вверх, здесь у меня получается ажурный ряд, в конце, не довязывая изнаночный ряд, буду соединять перед и вот эту боковую часть. И соединение буду делать по изнанке, провязывая ряд соединительных столбиков. Итак, соединительный шов выполняем по боковой стороне на изнанке, как я говорила. И здесь вы должны четко посчитать количество столбиков по боковой стороне от спинки и по переду. И от верха по изнанке начинаем соединять эти детали. И здесь мы, смотрите, вводим здесь за вторую полупетлю от спинки и за вторую полупетлю от переда. И провязываем соединительный столбик. И тогда по лицевой стороне узор, вот это место соединения будет практически незаметно. Итак, выполняю шов вниз. И далее, смотрите, сразу мы здесь, не обрывая нить, можем обвязать низ топа, так как вот этот вот край все равно смотрится неаккуратно. Лучше сделать какую-то декоративную обвязку. Начинаю выполнять обвязку низа топа. Смотрите, у меня здесь закончилась пряжа, поэтому я присоединяю нить. Но можно без обрыва нити после соединительного шва дальше начинать обвязку. Но если вы все-таки тоже обрезали нить, то можете просто присоединить нить в том же месте и начать выполнять обвязку. Присоединяю нить, провязываю столбик без накида. Далее, смотрите, мы вкалываем крючок в основание связанного столбика, вытягиваем петлю на крючок, и далее здесь по кромочному столбику с накидом. Вытягиваю и провязываю только первую ниточку с крючка. Далее подхватываю нить и провязываю вершину столбика. Начинаю вязать второй столбик и вначале вкалываю в основание предыдущего столбика за полупетельку и вытягиваю нить на крючок. Далее по кромочному столбику сбоку вкалываю крючок и провязываю только первую петлю с крючка. Подхватываю нить и провязываю вершину столбика. Итак, повторяю. Вначале в основание столбика, далее по кромке вкалываю, провязываю только первую ниточку с крючка, затем вторую. Таким образом выполняем количество столбиков при обвязке согласно плотности вязания. Смотрите, у меня здесь я выполняю обвязку по сути по высоте узора, и на высоту столбика с накидом и вот ряд соединительных столбиков с накидом я выполняю 3 столбика обвязки для того, чтобы край не был не стянут и в то же время не фалдил. Возможно, у вас будет другая плотность вязания, и вам нужно выполнить
другое количество столбиков. Смотрите, чтобы у вас край был ровный. И вот получается вот такая вот тонкая ровная обвязка по низу топа. Дорогие друзья, у меня есть полное видео, как выполнять такую обвязку, как выполнять и планку на основе такой обвязки. Переходите по ссылке в подсказке и смотрите полный мастер-класс. Итак, дорогие рукодельницы, я закончила обвязку низа топа. Все, низ уже смотрится аккуратно, выровненный. И далее, смотрите, я хочу связать лямки, как у маечки. То есть я буду вязать по верху несколько планок. Сейчас я вам покажу. Я вот уже связала одну планку, чтобы примерно на длину планки ориентироваться. Здесь я связала планку по пройме на левом плече и здесь присоединяла нить от края, то есть вот этот вот ряд последний с прибавками. Далее идут ряды по спинке. Здесь я набрала количество петель на ширину планки и далее вязала планку по низу проймы, причем здесь делала как несколько рядов, чтобы вот этот край обвязки был больше, чем вот этот верхний край. Это я вам подробно покажу на второй планке. Далее вязала прямо планку по переду до верхней части вот лифа с этой стороны, и затем уже вязала планку на нужную длину. Здесь вы планочку должны точно отмерить по своим примерив, по своим меркам, какой вы длины хотите сделать планку. Планка не сильно тянется, то есть она растягивается, но не сильно. То есть немножко она пружинит, но в то же время хорошо держит форму. Причем эта планка получается с одной стороны, и это половина будущей планки по плечу. Так как здесь, смотрите, я вот связала вот такую лямочку с одной стороны. Сейчас я буду вязать такую же планочку, обвязывать вот эту часть от верха и низ проймы до спинки по второй стороне топа. Вот, связав точно такую же лямочку. И далее, смотрите, я свяжу еще третью планку, то есть присоединю нить и третью планку свяжу. И эта планка будет идти здесь по переду, по краям уже готовых планок с двух сторон и по спинке. Все углы, все закругления я буду показывать, как оформить. Итак, вначале здесь я вяжу вторую планку. И по сути можно присоединять нить для вязания планки в любом месте. Здесь я присоединяла вот от начала спинки, так как у нас идет вязание как бы справа налево. Здесь я буду присоединять нить, то есть в том месте, где будет незаметен шов, так как планку начало и конец мы будем сшивать. Шов будем делать тоже как можно более незаметным, но и в то же время, чтобы он был в таком месте, где его тоже мало видно. Поэтому по низу проймы буду присоединять нить для вязания планки. Итак, начинаю вязать вторую боковую планку и присоединяю нить здесь по низу проймы. Я сделала начальную петлю на крючок, и вот вниз самой нижней точки проймы здесь провязываю первый столбик без накида. Далее на ширину планки набираю цепочку воздушных петель, но я буду всего вязать планку на ширину 4 петель, поэтому вот столбик без накида и плюс 3 воздушные петли. Третья петля это идет как кромочная петля. Далее набираю петли по набранным воздушным петлям. Здесь на первую петлю от крючка пропускаем, со вторую вкалываем крючок, набираем петлю. Далее в следующую. И здесь смотрите, вот за ниточку вот эту вертикальную вершины столбика вкалываем крючок и тоже в основание столбика вкалываем крючок. И вначале мы провязываем вот эту вот ниточку внизу, затем вкалываем крючок за следующую кромку вверх, то есть делаем шаг по кромке, и вначале мы провязываем первую петлю, затем подхватываем нить и провязываем следующую петлю. Получается первая, вторая, третья,
и 4 петля. Далее вновь набираем петли к краю вязания. Мы здесь вводим крючок, смотрите, вот за вот эти вертикальные ниточки. И вкалываем крючок насквозь вязание, подхватываем нить и вытягиваем петлю на крючок. И за следующую полупетлю заводим крючок, вытягиваем 3 петлю и затем 4. Смотрите, здесь мы вкалываем крючок за полупетлю и в то же время основание столбика предыдущего, который мы провязали, то есть за ту же кромку вытягиваем петлю. И далее за следующую кромочную петлю. Здесь из следующей кромки вытягиваю петлю и сразу провязываю только первую петлю. Далее вновь провязываю петли 3, 4, 5. Набираем петли к краю вязания. Также из вертикальных полупетель прокалываем крючком насквозь вязание. И здесь по краю вязания тоже за полупетлю и в ту же точку, где мы провязали вот предыдущую петлю, вытягиваем и из следующей кромочной петли по верху и сразу провязываем полупетлю. Здесь мы будем формировать укороченный ряд. Далее мы провязываем петлю следующую, но не довязываем этот ряд до конца. Вновь возвращаемся и вкалываем крючок в кромочную петлю, получается, за полупетлю планки и полупетлю вязания кромочную. Вытягиваем петлю на крючок и еще раз вкалываем в кромку по верху. И здесь мы уже провязываем только первую петлю, далее следующую петлю и затем уже 3 и 4. То есть здесь у нас получается по краю вязания мы провязали 2 петли, а здесь всего с этой стороны планки 1 петля. Вновь набираем петли. Из кромочной петли, и из полупетли по краю, и из следующей кромки. Здесь мы вначале провязываем 1 петлю и 2 петлю. Вновь возвращаемся, вкалываем крючок вот в ту же полупетлю и кромку и следующую полупетлю. И провязываем сначала 1 петлю по кромке и затем все петли с крючка по 1. Итак, мы делаем укороченные ряды по закруглению, чтобы у нас со стороны прикрепления планки к вязанию было больше петель, чем с верхней стороны планки. Итак, набираю петли здесь по краю за полупетлю и за кромку, и затем за следующую кромочную петлю. Провязываем первую петлю, здесь выполню полный ряд. Через один полный ряд буду выполнять укороченный. Вновь по краю вязания за полупетлю и за ту же кромку, затем за следующую кромочную петлю. И здесь провязываю только 2 петли. Возвращаюсь из кромочной петли и полупетли планки, вытягиваю петлю и в следующую кромку. Вкалываю крючок, провязываю только первую ниточку, затем 2, 3 и 4. Здесь мы уже выполнили полный ряд. И вновь набираю петли для планки. Здесь из той же точки и следующая точка по кромке. Провязываю первую петлю. Здесь мы выполним полный ряд. И в следующем ряду будем выполнять укороченный. Вновь набираю петли. Далее из следующей кромки вкалываю крючок. Здесь столбик кромочный. Провязываю 1 петлю и 2 и возвращаюсь назад. Вновь из той же кромочной точки и полупетли планки и в следующую кромочный столбик вкалываю крючок
Провязываю только первую петлю в начале, а далее уже все петли планки по одной. Итак, смотрите, вот у нас идет закругление. А здесь, смотрите, я как раз вот довязала, получается, до спинки, до начала спинки. И далее, по сути, мы уже можем вязать планку прямо. Здесь я вяжу планку провязываю ряд обратно, полный ряд, и вновь набираю петли. И здесь, смотрите, вкалываем крючок, здесь уже можно только за полупетлю. Вкалываем крючок и провязываем сначала одну петлю, затем вот эта вот рабочая петля и следующая петля планки. Набираем также 3 петли. Здесь при наборе третьей петли мы за 2 ниточки вкалываем крючок вертикальный и вытягиваем, чтобы было 4 петли на крючке. И затем провязываем обратно сначала вот одну петлю, затем рабочую и следующую петлю скидываем. И 4-я кромочная. И таким образом здесь я вяжу уже планку, не прикрепляя ее к краю вязания, на нужную длину. То есть здесь я провязываю лямку. Здесь обязательно за 2 ниточки с краю вводим крючок и затем провязываем одну, затем рабочую и петлю планки. Итак, вяжем планку. Здесь, смотрите, я вязала, получается, по переду от верхнего угла и до спинки. Здесь, получается, с другой стороны, наоборот, буду вязать от спинки до верха, но длина будет то же самое. Это точно такая же, по то же самое количество рядов. И далее я уже буду вязать, прикрепляя планку от верха переда. И как раз вот дохожу здесь до низа проймы. Здесь тоже по низу проймы буду делать укороченные ряды. Итак, я провязала лямку на нужную длину и теперь начинаю ее присоединять и дальше вязать планку уже от верхней, вот этой от верхней точки. И здесь набираю по планке петли. Также 4-ю петлю за 2 ниточки вытягиваю петлю и здесь ищу самую верхнюю точку. Это 3-й столбик из 5 связанных из одной петли. 3-й столбик. И здесь вкалываю, смотрите, вот он идет узор косичек за 2-ю полупетлю и еще за полупетельку ниже, чтобы у вас вот эта полупетля верхняя не растягивалась. И здесь вначале провязываю вот эти 2 полупетли от верха и петлю по краю, и затем уже петли планки. Далее следующий ряд набираем также за ниточки. И здесь, смотрите, вначале мы набираем также за полупетлю и вкалываем в ту же точку крючок, вытягиваем петлю и далее мы уже идем по кромке. Здесь уже можно только за вот после косичек за 2-ю полупетлю вводить. И вначале мы провязываем только 1-ю петлю и далее петли планки. Набираем петли, вкалываем крючок здесь вот за полупетлю и петлю по краю, вытягиваем петлю и в следующую петлю вкалываем по кромке, провязываем только 1-ю петлю и далее уже все петли по краю. Итак, продолжаем вязать по переду планку до низа проймы. По низу проймы для закругления делаем вот здесь вот, где у нас идет скос, делаем несколько рядов укороченных. Ну, примерно на 1 раппорт делайте 1 укороченный ряд. То есть здесь вот 3 укороченных ряда нужно сделать
на 3 раппорта узора. Затем, довязав вот до начала планки, буду показывать, как ее незаметно сшить. Я закончила вязать лямку, и смотрите, здесь у меня вот начало и конец, можно сказать, соединились. И теперь необходимо выполнить незаметный шов. Я уже обрезала нить, через вот эту последнюю петлю вытягиваю хвостик, и здесь можно с помощью крючка даже можно вдеть вот этот кончик в иголку. Делаем как будто шов петля в петлю. Смотрите, вот идет первая петля, начало от края. Через нее мы сверху вниз протягиваем вот хвостик. Далее здесь, смотрите, у нас вот это начало выходит через вот эту первую петлю. И здесь мы вкалываем крючок. Далее, смотрите, вот идет вот эта первая петля, и вот она вторая петля. Через центр второй петли, захватывая вот полупетлю и центр первой полупетли, мы крючком протягиваем хвостик вниз. И как будто мы сделали вот такой стежок по краю. Далее вновь с другой стороны. Здесь мы ищем тоже вот первую полупетлю, точнее первую петлю первого ряда. Вот от края идет вот дальше. Вот это кромочная и следующая петля. За 2 полупетли вводим крючок и протягиваем нить вниз. Ну, как будто сделали стежок с другой стороны. И здесь то же самое. Здесь мы возвращаемся. Здесь у нас короткая планка. Вот идет следующая вниз петелька. Находим вторую полупетлю. И здесь в центр следующей петли вверх. И протягиваем нить через эти 2 полупетли. И вот у нас как будто идет шов петля в петлю. И закрывает вот это место соединения. Теперь вновь с этой стороны мы ищем петлю еще ниже. И протягиваем через нее хвостик. И здесь в самом конце вот она, последняя полупетля идет. Вкалываем в нее. За нее заводим хвостик и протягиваем. Здесь мы можем спуститься вниз, протянуть за последнюю полупетлю уже как по кромке и соединить вот с первой полупетлей начала. Тоже протягиваем и уже тут вводим мы хвостик на изнанку. И на изнанке здесь закрепляем. Здесь можно вот 2 хвостика, начало и конец, завязать тонким узелком и коротко обрезать. И вот начало завершения практически незаметно при таком способе сшивания. Итак, мне осталось связать вторую половину планки. И эту планку я вяжу уже по вырезу переда и спинки. И также по связанным лямкам. Смотрите, я начала вязать планку от центра спинки. Здесь буду выполнять шов, затем начало и завершение вязания лямки. Далее при переходе на лямку сформировала угол с помощью укороченных рядов. Далее по лямке вяжу, также присоединяя лямку к первой половине. И теперь мне необходимо провязать вот эту лямку. То есть я связала вот по переду. И теперь мне необходимо сформировать угол между вот в центре, между полочками. И здесь мы формируем острый угол. И вначале, смотрите, набираем, как обычно, для планки 3 петли. До вот этого острого угла осталось вот у меня 3 петли. 4-я это уже будет полный ряд. И здесь мы будем вязать 3 укороченных ряда. Набираю петли, вот крайняя полупетля, кромочная петля, и из следующей петли вытягиваю нить, провязываю
первую нить и затем провязываю вторую и третью, то есть не довязываю одну петлю до конца. Далее набираю теперь оставшиеся петли, первая, вторая, третья и четвертая петля. Вот она идет, полупетля из кромки, вытягиваю нить, далее провязываю из следующей кромочной петли. Вначале провязываю первую петлю и плюс вторую петлю, то есть этот ряд еще на одну петлю меньше, и вновь возвращаюсь назад. Теперь у меня уже осталось только присоединение. Из вот этой полупетли, кромочной петли, вытягиваю петлю, далее провязываю из кромки, вытягиваю петлю и провязываю первую петлю. И теперь далее вкалываю крючок, смотрите, получается в полупетлю в эту и в центр. И здесь провязываю петлю, и далее 2 петли у меня как выходят из вот этой центральной, вот из одной полупетли внизу. Но теперь далее провязываю все петли до края планки. И вот у нас сформировался вот такой как бы острый угол. Далее теперь в центре провяжу еще один полный ряд, набираю 4 петли и из следующей кромки, и тут захватываю еще ниточку чуть ниже, так как эта кромка растягивается, и провязываю ряд обратно. Далее тоже буду формировать укороченные ряды для второй стороны. И вначале мы провязываем здесь самый короткий укороченный ряд, то есть провязываем, вытягиваем петлю из кромки и далее из следующей полупетли провязываем одну петлю и еще плюс одну. Далее возвращаемся назад, из полупетли планки, кромки вытягиваем петлю за следующую кромку, провязываем первую петлю и вторую, и плюс еще третья петля. Далее возвращаемся назад, из следующей кромки вытягиваем петлю, провязываем первую, вторую, третью и четвертую. Далее вяжем полную планку уже без укороченных рядов. И здесь обратите внимание, что мы вкалываем крючок. Смотрите, здесь идет впереди узор косички. Мы за вторую полупетлю вкалываем крючок, чтобы узор косички по переду, по краю не сбивался. Итак, провязываю планку до верха по переду, здесь от центра. И затем продолжаю вязать уже по боковой планке. Здесь тоже за вторую полупетельку вводим крючок вот за вот эти полупетельки. И присоединяем вторую часть планки к первой планке. И получается у нас планка становится двойной ширины, как у маечки. Итак, я довязала лямку до следующего угла. И здесь по спинке у меня прямой угол. И здесь я несколько тоже укороченных рядов делаю для формирования ровного угла. То есть там я делала угол для острого угла в начале и после центра. Здесь я делаю 3 укороченных ряда только вот до вот этой точки. И вначале набираю все петли по планке. 1, 2 и из кромки петля. Далее из следующей кромки, тут у меня 3 кромочных петли остаются до угла. Провязываю крайнюю петлю и 1 петлю по планке. Возвращаюсь назад. Здесь из кромки далее набираю петлю и из следующей кромки
вытягиваю петлю и провязываю первую петлю, затем следующую и еще плюс одну петлю. Возвращаемся назад, набираем 1 из кромки и из следующей кромки набираем петлю, и здесь мы уже провязываем все 4 петли. И далее здесь я уже начинаю вязать планку по спинке на всю длину без укороченных рядов. И здесь уже продолжаю вязать, вкалываю крючок в кромочную, провязываю петлю и затем петли планки провязываю. И довязываю планку здесь до начала. И так же, как я показывала при выполнении боковой планки, выполняю незаметный шов петля в петлю, так чтобы вот здесь место соединения было как можно менее заметным.